Добрый вечер. Окей, я буду говорить по-французски, потому что так будет проще, лучше, конечно, и очень важно быстрее. Ok, извините. Non, moi je fais de la danse, je le dis souvent, j'ai fait de la danse par hasard, c'était pas du tout une vocation. Mes parents ont déménagé, j'avais fait de la gym, voilà. Donc je me suis retrouvé dans un cours de danse, j'ai toujours posé la même question à ma maman de savoir pourquoi, et elle n'a jamais pu me répondre, mais en tout cas c'était en 1974, donc c'était voilà, une belle ouverture d'esprit de la part de ma maman. Да, действительно, танцем я стала заниматься случайно, никакой судьбы, наверное, в этом не было. Мы переезжали, я занималась гимнастикой, и так получилось, что была возможность заниматься танцем. Я спрашивала у мамы, почему именно танец, она никогда не могла мне на это ответить. Это был 1974 год, поэтому я горжусь тем, что у моей мамы было довольно открытое сознание, что она позволила мне этим заниматься. Et après, la passion de la danse ne m'est pas venue tout de suite, elle est venue véritablement après parce qu'on m'a dirigé vers l'opéra. J'ai dit oui, je ne savais pas trop à quoi ça correspondait, mais la passion de la danse est venue vraiment avec la scène. Et le fait de pouvoir être sur scène, c'était vraiment une révélation. Et à partir de ce moment-là, j'ai compris que c'était ce que je voulais faire. В танец я влюбился не сразу, мы как-то двигались по направлению к Парижской опере, и я стала заниматься танцем, но влюбился я в танец с выходом на сцену, и возможность танцевать на сцене перед людьми, это была какая-то необыкновенная возможность для меня. J'ai retrouvé dans la danse aussi, il y avait ce côté très athlétique, très physique, qu'il y avait aussi dans la gymnastique, sans les appareils, sans les agrès. Et c'était quelque chose de pouvoir faire des revoltades, des grands sauts, sauter, c'était quelque chose qui me correspondait, et c'est vraiment le côté que j'adorais aussi dans la danse. В танце есть, кроме того, и такая физиологическая составляющая, телесная, силовая, которая мне очень нравилась, которую я полюбила еще в гимнастике. И, естественно, в гимнастике очень много силовых упражнений, но нет тех декораций и костюмов, которые есть в балете. И возможность танцевать на сцене и делать все эти кульбиты и пируэты мне очень импонировало. Les danseurs sont des athlètes de haut niveau. La seule différence, c'est que nous, on doit durer voilà, une carrière commence à 17-18 ans et se termine à 42 ans, 43 ans, 44 ans, suivant un peu chacun. Мы, как танцовщики, довольно недолго находимся на сцене. Начинаем мы лет 17-18, заканчиваем 42, 43, 44 года. Et souvent, en Russie, on m'a dit, mais des danseurs qui ont plus de 30 ans sont déjà des danseurs un peu âgés. Мне часто говорят, но танцовщик, которому больше 30, это уже старый танцовщик. Это неправда. Я согласна. Non, parce que c'est vraiment... Après, effectivement, on a un répertoire, mais les plus belles années, je trouve, pour un artiste, parce qu'à la fois, on a appris des choses de son corps, à la fois, on est dans une maturité artistique plus grande, c'est vraiment entre 30... On en profite, évidemment, avant, bien sûr, mais les années de plénitude comme ça, où on a cette connaissance aussi bien de la scène et aussi bien de son corps, je trouve que c'est vraiment les plus belles années, moi, que j'ai vécues, c'était entre 30 et 40 ans, par exemple. Безусловно, от танца мы получаем удовольствие с самого начала нашей карьеры, но, на мой взгляд, между 30 и 40 годами это период расцвета танцовщика, мы уже знаем больше о своем теле, мы уже достигли большей художественной выразительности и большей зрелости, и для меня это, наверное, было самое прекрасное время. Et évidemment, la discipline est une chose très importante, le cours tous les matins est une chose très importante, et c'est ce qui permet aussi aux danseurs, à ces athlètes de durer aussi longtemps. Конечно, дисциплина играет немаловажную роль. Ежедневный класс по утрам – это обязательное требование. Мы, как атлеты, спортсмены высококлассные, должны все это делать. En parlant de Rudolf Nureyev, Rudolf prenait la classe tous les matins, qu'il soit en décalage horaire, qu'il se soit couché tard, qu'il ait bu une bouteille de vin la veille, il était de toute façon, quoi qu'il arrive, au cours tous les matins accroché à la barre. D'une manière très étudiante, c'était comme un élève, appliqué, sérieux, concentré, avec beaucoup d'humilité. Кстати, вот о Рудольфе Нурееве, он делал свой класс каждое утро, что бы ни было, даже несмотря на джетлаг, даже если он выпил бутылку вина накануне, он приходил и вставал за палку, как ученик, очень прилежно занимался. Я хотела бы туда немножко отмотать. Мне очень любопытно, как принимают в Гранд-Опера, потому что то, что было, я рассказывала, как Бурнанвиль,
был проэкзаменован, те степени и ступени, которые он проходил. Ведь в Парижскую оперу могли быть принятыми, сейчас, по-моему, это изменилось, могут танцевать иностранцы, но не так давно исключительно подданные Французской республике могли выступать на сцене Парижской оперы. И для иностранцев путь туда был закрыт. Были одноразовые приглашения при Рудольфе Нуриеве русских танцовщиков, в частности, там танцевала Людмила Семеняк, Алтынай Салмуратова, по-моему, Марис Лия потанцевал, а потом это все закрылось на многие годы. И вот как происходил вот этот прием, вот как вас принимали в Парижскую оперу? Вы сдавали экзамен, вас смотрели в театре, это же очень сложный процесс. Как у вас это проходило? Déjà, l'entrée à l'école de danse, le système est très simple. Vous passez un examen médical, ensuite un premier cours pour voir vos aptitudes et vos capacités. Ensuite, vous faites un stage de... Maintenant, je pense que c'est un stage de 6 mois. À l'époque, c'était un stage de 3 mois. Et ensuite, vous êtes engagé si on estime que vous avez fait assez de progrès pendant ces quelques mois. Ну, как это происходит? Сначала происходит медосмотр, затем мы делаем класс, и люди смотрят, насколько танцовщик вообще годен. При мне дальше шла стажировка 3 месяца, сейчас, насколько я знаю, это полгода. И по окончании стажировки, если человек удовлетворял всем требованиям, его принимали. Et à la fin de chaque année, vous passez un examen pour savoir si vous quittez l'école ou si vous êtes reçu dans la classe supérieure. Это что касается школы. Дальше каждый год в конце обучения годичного проходит экзамен, по результатам которого тебя переводят на следующий год или нет. À l'époque, c'était 5 années. J'ai fait mes 5 années d'école de danse et puis j'ai été engagé dans le corps de ballet. Я отучился 5 лет, это абсолютная норма тогда была, и потом, после 5-летнего обучения, меня приняли в корps de ballet Парижской оперы. Ну, я знаю, что структура театра состоит из 5 ступеней. Самая нижняя – это corps de ballet, потом корифей, потом сюжет, да, потом первые танцовщики, и наверху этой пирамиды стоит этуаль. У нас нету такой жесткой градации в труппе, хотя формально она существует, поскольку существует corps de ballet, солисты, корифеи и премьеры. Но во Франции, в Гранд-Опера, это очень жесткая система, и вот как раз господин Лоран сказал о том, что каждый год танцовщик, который хочет перейти на следующую ступень, то есть повысить свое положение в труппе, сдает экзамен. Это происходит в зале оперы? Что это, как проходит экзамен? Я, например, corps de ballet злостный, а я вот хочу, что на следующее? Корифей, вот я хочу, что мне нужно сделать? Je veux dire que là, je vois ça au Stanislavski, la structure est pratiquement identique, avec des noms différents. Dans la structure du Stanislavski, vous avez corps de ballet, 2 rangs dans le corps de ballet, ensuite vous avez deuxième soliste, pierwszy soliste, Viducci et principal, les étoiles. Voilà, donc on est pratiquement égal sur la structure, la hiérarchie, en tout cas au Stanislavski, est pratiquement identique. Но, к слову, в театре Станиславского структура практически такая же, называется это немножечко иначе, но по сути то же самое. У нас есть corps de ballet, 2 ступени, затем есть вторые солисты, первые солисты, ведущие солисты и премьеры и примо-балерины. La différence, c'est que l'Opéra de Paris a une spécificité, c'est que pour monter dans le corps de ballet, il faut passer des concours. C'est pas un examen, c'est des concours. Donc ceux qui veulent le passer pour monter dans la classe supérieure, c'est pas une obligation. В Парижской опере есть несколько другой механизм. Чтобы перейти на следующую ступень, вышестоящую ступень, нужно пройти конкурс, и это делать не обязательно, то есть можно остаться в том статусе, в котором ты есть, или по желанию пройти конкурс и при успешной сдаче этого экзамена, конкурса, перейти на следующую ступень. Mais le concours, c'est horrible. Но конкурс это очень сложно. Vous êtes sur la scène de l'Opéra de Paris, ça c'est bien. Ensuite, vous avez un jury qui est dans l'orchestre avec juste une petite lumière qui s'allume comme ça. Et vous avez du public qui est sur le premier balcon et dans les étages. Le public n'a pas le droit d'applaudir. Конкурс проходит очень-очень непросто. Вы танцуете на сцене Парижской оперы, что, конечно, неплохо. Жюри сидит в оркестровой яме, освещенной лишь несколькими огоньками. Зрители сидят в зале, но аплодировать они не имеют права. Mais de temps en temps, suivant ce qui se passe sur scène,
vous avez le public qui est un public de connaisseurs, parce que vous avez les parents, vous avez les professeurs qui viennent, et quand il y a une petite erreur, vous entendez le public qui fait... ou alors oh. Donc c'est un peu stressant parce que si on attend à la place d'après, voilà, s'il y a eu un petit problème avant, enfin voilà, c'est assez, après ça on peut tout faire. В зале сидят, конечно, свои, это люди, это родители, преподаватели, и, конечно, если что-то на сцене видят не так, то люди реагируют так, как Лоран только что изобразил. И если вы следующий на выход, то вы очень сильно волнуетесь. Puis à une certaine époque, je pense que c'est terminé maintenant, il y avait aussi des petits coups de choses pas très sympathiques entre les concurrents. Я не знаю, как сейчас, наверное, сейчас уже это немножечко иначе, но раньше конкуренты друг другу устраивали какие-то, в общем, не очень приятные ситуации. Il y a une histoire, un danseur qui dansait la variation de Gisèle du deuxième acte, второй acte Gisèle, qui est la variation, et au moment de faire sa diagonale pour les tours en l'air, ce garçon, il y a son collègue en coulisses qui lui a dit « Vas-y, inconsciente ». Например, однажды молодой человек танцевал вариацию второго акта Жизели, и когда он начинал свою диагональ с тур-ан-лерами, его конкурент из кулисы прокричал ему «Давай, давай, дурак». Je pense que c'est différent maintenant. On le dit moins, peut-être que ça existe encore, mais on entend moins les choses. Сейчас как будто бы иначе, по крайней мере, об этом меньше говорят. Mais du stade de premier danseur à étoile, c'est sur nomination du directeur de la danse qui fait, ou de la directrice de la danse, ce n'est plus un concours. Le dernier échelon, c'est par nomination. Последний переход от первого танцовщика к этуале происходит по номинации директора оперы. То есть это уже не конкурс, а это уже номинирование. Mais bon, je pense que les choses peuvent changer, que malgré la tradition, les choses pourront peut-être évoluer. Je sais pas, on verra. Mais il y a discussion, il y a beaucoup de discussions en ce moment. Традиция традиции, но я думаю, что, возможно, и это тоже будет меняться. Сейчас происходит оживленная дискуссия на этот счет. Alors c'est un système, quel que soit le système, il y a toujours des inconvénients et des avantages. Le système français, c'est-à-dire que vous avez un jury avec 10 jurys, et en fait, c'est en fonction de votre prestation, vous avez dans le jury des artistes invités qui ont aussi leur opinion, donc ça se fait sur un nombre de voix, donc c'est assez, entre guillemets, démocratique. У каждой системы есть свои плюсы и минусы. Во французской системе как это происходит? У вас сидит жюри, это 10 человек, это часто люди приглашенные, допустим, приглашенные танцовщики, которые коллегиально определяют большинством голосов, переходит человек или не переходит на следующий уровень. Et puis vous avez la possibilité de présenter deux variations. Une variation imposée qui est la même pour chaque classe, et vous choisissez dans le répertoire total de l'opéra, que ce soit classique, contemporain, vous choisissez une variation que vous faites sur la scène. Donc c'est aussi la possibilité pour un danseur ou une danseuse qui n'est pas forcément employé peut-être de pouvoir se montrer et pouvoir montrer ses qualités, ses capacités. Donc ça, de ce côté-là, c'est un avantage. Еще интересно, что каждый танцовщик имеет право выбрать, станцевать две вариации. Одна вариация обязательная, для каждого ранга она одна закрепленная раз навсегда. И вторая вариация – это вариация по выбору, которую можно выбрать из всего репертуара, современного, классического, любого. И это хорошо, потому что человек может выбрать то, что подходит ему, показать себя с лучшей стороны, так как он, возможно, не может это сделать в своей штатной работе. Autant dire qu'il ne faut pas rater ces 6 minutes en scène parce que ça décide un peu de votre avenir aussi. Ну, то есть эти 6 минут на сцене, они определяют вашу жизнь, поэтому тут важно, в общем, не упустить свой шанс. Alors que l'autre système, c'est-à-dire c'est le directeur, moi j'ai fait ça au Stanislavski, j'ai promu des danseurs à différents niveaux, c'est-à-dire que c'est vraiment, il y a une part de subjectivité, ce qui est normal, pour pouvoir nommer des personnes. Другая система российская, например, как я делала это в Театре Станиславского, я выбираю танцовщиков и продвигаю их на следующий уровень. Тут, безусловно, есть некоторая доля субъективности, что неплохо, но это другая система. А скажите, пожалуйста, почему эта система как бы существует? Для чего нужно провести танцовщика через все ступени вот эти длинные? Для чего это делается? В этом же есть какой-то смысл, это же не просто традиция. Понятно, что когда при Людовике XIV создавалось, собственно говоря, балет был отражением структуры двора, придворной церемонии, когда кто-то стоял сзади, а кто-то, извините, подавал горшок или ложку королю солнца. Для чего артисты проходят вот эти ступени? Что с ними происходит в этот момент?
Parce que c'est un système différent. Je pense qu'ici en Russie, voilà, on prend, il y a déjà très tôt, on repère un peu les étoiles potentielles et on les sort un peu du lot pour les faire travailler, les valoriser. En France, c'est pas tout à fait le même système. C'est-à-dire qu'on apprend aussi son métier à travers différents stades. Vous êtes à la fois corps de ballet, vous apprenez à chaque stade. Donc c'est aussi un principe d'évolution. C'est pas le même principe. On ne choisit pas les danseurs qui vont être nommés ou on les repère pas. On attend qu'ils fassent leurs preuves par eux-mêmes. Et quelquefois, vous avez aussi des danseurs, voilà, c'est comme le fait d'apprendre vite, d'apprendre lentement, c'est pas important, c'est le résultat qui compte. Et vous avez des danseurs qui sont des sprinteurs et vous avez des danseurs, ou des danseuses bien sûr, qui sont des marathoniennes, c'est-à-dire qu'il leur faut plusieurs années pour arriver à maturité. Il n'y a pas de règle spéciale, donc dans ce sens-là, ça laisse aussi une possibilité aux gens de pouvoir évoluer, se découvrir. Et puis, les personnalités peuvent vous surprendre aussi. Mais je vais faire des phrases courtes pour que tu puisses traduire. В России, как обычно, будущих звезд, будущих первых танцовщиков выглядывают еще на этапе школы, и часто их выделяют, дают им возможность танцевать и так далее. Во Франции это устроено иначе. Каждый танцовщик проходит через все ступени, и здесь неважно, быстро ты учишься или медленно, мы учимся на каждом этапе. То есть с кардебалета начиная, мы осваиваем некоторые азы, и очень важно продвигаться постепенно и доказывать независимо ни от чего свою состоятельность. И иногда люди удивляют нас. Тут несколько иначе это устроено, и, конечно, есть люди, которые быстро развиваются, есть те, которые медленно развиваются. И во Франции таким образом есть шанс у разных людей. Après, il y a des parcours plus rapides. Sylvie Guillem, elle est rentrée à 17 ans et à 19 ans, elle était nommée danseuse étoile. Donc, parce qu'elle est montée à chaque examen, en 2 ans, elle était sujet et ensuite Nureyev l'a nommée étoile. Moi, j'ai aussi sauté le rôle de la place de premier danseur. Donc, en général, c'est au moins arriver jusqu'à sujet pour pouvoir passer ce cap. Ну, бывают, конечно, разные случаи. Сильви Гилем очень быстро вышла в ранг этуали, она перешла за 2 года почти все ступени, и тогда ее назначили этуалью. Я тоже пропустил статус первого танцовщика, но бывают разные случаи. Ну, как я поняла, нарушителем спокойствия оперы был наш родной Нуреев. Ben, il a un peu, Rudolf, il est arrivé, oui, il a secoué un peu le cocotier, comme on dit en français, parce qu'il s'est un peu affranchi de certaines règles, effectivement, quand de jeunes danseurs, moi mes premiers rôles, je l'ai eu, que je venais juste d'être nommé sujet, c'est une chose qu'il n'avait pas, qui n'était pas trop dans la tradition avant, il fallait être soit premier danseur, soit étoile pour pouvoir accéder à ce genre de rôle. Il a bouleversé un peu la hiérarchie, et en même temps la hiérarchie est restée, mais c'est vrai qu'il a valorisé, il a pris tous les jeunes qui étaient prêts à travailler avec lui dans la direction qu'il avait envisagée, quelle était sa vision, ceux qui s'accordaient avec sa vision. Il fallait suivre le mouvement, et ça c'est sûr. Ну, Рудольф действительно немножечко встряхнул Парижскую оперу. Я, например, танцевала некоторые партии в статусе сюже, которые обычно танцуют только первые танцовщики или этуали. То есть Нуреев немножечко нарушил иерархию и не все правила привычные для нас соблюдал, но в то же время иерархия осталась. Просто за ним последовали те молодые танцовщики, которые были заинтересованы именно в его направлении и в том, как он двигался, в том, как он представлял себе развитие балета. Et juste, Rudolf, à la fois aussi, cette évolution, cet apprentissage à travers le corps de ballet est aussi une chose importante pour lui. Un exemple très rapide qui me concernait, dans Gisèle, il y a le corps de ballet, il y a le pas de deux des paysans, et vous avez le rôle d'Albrecht. Et je me suis retrouvé une fois à être, j'étais encore sujet, je faisais le corps de ballet, je faisais le pas de deux et le rôle d'Albrecht. Короткий пример. Для Нуреева очень важен был кардебалет и то, чему учились танцовщики в кардебалете. Я приведу пример из своей карьеры. В балет «Жизель» там есть кардебалет, есть вставное ПДД крестьянское и есть Альбрехт, ведущая партия. В какой-то момент одновременно я танцевала кардебалетные партии и вставное ПДД и первую партию. Oui, tu as vu la первый раз Albrecht, et je suis allé voir Rudolf pour lui dire j'ai vraiment le ballet, le pas de deux, Albrecht, c'est beaucoup de travail, est-ce que c'est peut-être un peu trop de travail. Это было мое первое выступление в партии Альбрехта, и я пошел к Нурееву и говорю, у меня очень много, я танцую сразу 3 разные партии, может быть, это слишком тяжело для меня. Il m'a dit, ok, Albrecht, finish, ok, все, corps de ballet, pas de deux, Albrecht. Нет проблем. Okay. На что он сказал, окей, тогда, Альберт, ты не танцуешь, и я сказала, конечно, все, без вопросов, танцую все.
Скажите, пожалуйста, вот когда вас стал Нуриев так активно двигать в труппе, наверное, не все, мягко говоря, были счастливы этому, потому что он продвигал, насколько я понимаю, молодых, жадных до работы, талантливых людей, а там люди сидели годами, ожидая своей очереди в гримерной туале или в первых танцовщиков. Как труппа реагировала на это? Ben, oui, il y avait probablement des tensions. Vous savez, quand j'ai travaillé beaucoup d'heures avec Rudolf, notamment pour un concours, on est tellement plongé dans son travail que je ne me rendais pas vraiment compte. Il pouvait y avoir des hostilités, mais je ne l'ai pas trop ressenti en fait. Peut-être parce que j'étais tellement concentré sur ce que je faisais. Il y avait quand même... Je pense qu'il y a une chose qui est formidable chez les danseurs, c'est-à-dire que des danseurs professionnels rarement se trompent sur une opinion sur un autre danseur. Quand c'est légitime qu'un danseur fasse un rôle, après il peut y avoir plus ou moins des discussions, mais quand même il y a une reconnaissance du travail, il y a une reconnaissance de la qualité. Chaque danseur, voilà, on peut pas mentir sur scène quand on fait quelque chose. Et tous les danseurs sont capables de voir si le travail qui est fait peut être respecté ou si c'était légitime. Возможно, напряжение было, но, знаете, мы так много работали с Рудольфом, в том числе на подготовке к конкурсу и вообще, что я как-то меньше на это обращала внимание. Что мне нравится в мире танца и у танцовщиков, это то, что на сцене ты никогда не можешь солгать, и то, как ты работаешь, всегда видно, и другие танцовщики всегда могут достойно тебя оценить, хорошо ты работаешь или нет, это всегда видно. Et le public aussi, se trompe pas. Собственно, и публика тоже не ошибается. Вы танцевали практически репертуар всех великих крупных балетмейстеров 20 века. А скажите, пожалуйста, кто вам как хореограф ближе всего? Потому что я видела не только Прельжакажа, Парк и Форсайта. Мне просто интересно, в какой хореографии, я понимаю, что вы были тот танцовщик, которому по плечу были все стили, вы удивительно менялись. И я счастлива по-настоящему, что существуют пленки, благодаря которым мы можем это видеть. Какой балетмейстер был вам ближе всего? По духу, может быть? Или их было несколько? Или вы как артист делали совершенно правильно и влюблялись в того, с кем вы на этот момент работали? Ouais, dans le monde de la danse, on a cette chance d'avoir des chorégraphes multiples sur plusieurs générations qui sont extrêmement talentueux. Je n'ai pas travaillé avec tous parce que les générations se renouvellent, hein, bien sûr, mais quand vous travaillez avec Jiri Kilian, qui est un génie, Forsyth, qui est un génie, vous travaillez les ballets de Petit Pas, vous travaillez... Enfin, il y a plein de choses avec Roland Petit. Moi, il y a plein de choses, plein de rôles que j'ai adorés. Évidemment, j'ai créé le parc avec Angelin Preljokash, donc c'est quelque chose qui me tient à cœur, mais et qui se fait avec le cœur. Что я люблю насчет мира танца, так это то, что можно поработать с самыми разными хореографами на протяжении многих лет. Естественно, я не застал всех, но я поработал с многими очень выдающимися и крупными личностями. Конечно, Иржи Килиан, Форсайт — это все гениальные хореографы. Я танцевала Пети Па, и я создавала, например, парк, о котором только что было сказано, с Прельжакажем. Для меня это очень родная и дорогая сердцу партия. И, ну, естественно, что очень много всего я попробовала, очень многое для меня было значимо. Mais quand je vois les chorégraphes aujourd'hui, je vais faire un peu de promo pour le Stanislavski, mais quand je vois, j'étais en répétition cet après-midi avec le travail de Sharon Eyal, quand je vois le travail d'Akram Khan, quand je vois, il y a une diversité, il y a une proposition dans les chorégraphes à travers le monde qui est énorme, et c'est ce que j'ai voulu aussi amener au théâtre Stanislavski. Современный хореограф меня тоже восхищает. Сейчас я немножечко прорекламирую свой театр Станиславского. Сегодня днем я ходил смотреть репетицию балета Шарон Эяль и Акрама Хана, то, что мы сейчас репетируем с труппой. И это все восхитительные хореографы. И сейчас нам повезло, что мы живем одновременно с очень большим разнообразием разных талантливых людей. Je suis persuadé que le travail contemporain est aussi quelque chose qui est utile pour le classique.
Я убежден в том, что современные работы очень важны для классического танцовщика, и это то, что я хочу привнести, собственно, в театр Станиславского в том числе. J'ai un petit exemple à vous donner. Par exemple, c'est arrivé sur le travail de Sharon Eyal. Alors, je vous fais Sharon Eyal, c'est très en mi-pointe et le corps qui est très monté comme ça. Beaucoup de pas, là, j'adore. Привожу пример Шарон Эяль, вот только что показала Ран, это Шарон Эяль, ее хореография. Et j'ai une danseuse, Olga Sizik, que peut-être certains de vous connaissent, qui me disait, elle avait une répétition classique après sur Snigurishka. Ольга Сизых, одна из танцовщиц, которую кто-то из вас, наверное, знает, она танцевала Шарон Эяль, репетировала, и потом у нее была репетиция Снегурочки сразу после. Et je lui dis, все хорошо. Я спрашиваю, все в порядке, все хорошо? Я говорю по-русски. Et elle me dit, non, c'était super, les pirouettes classiques après, j'étais très monté, c'était très... Donc voilà, c'est un exemple, mais au-delà de cette petite anecdote, plus vous en apprenez sur votre corps, sur une façon de bouger, plus vous découvrez de choses et plus vous êtes à même, à travers cette connaissance, de mieux faire d'autres choses. Ольга ответила, да, все отлично, мои классические пируэты после Шарон Эяль мне отлично удавались. Это, собственно, такая короткая история, которую я хотела сказать, что чем больше вы знаете как танцовщик о своем теле, тем больше вы можете и умеете. Et pour reprendre les questions par rapport au rôle, oui, j'ai aimé faire cette création de Forsyth parce que c'était quelque chose de très intense. À chaque fois qu'on me rappelle la création, on sortait, tous les danseurs sortaient en coulisses avant de re-rentrer. On allait presque vomir tellement on était épuisé, tellement on donnait, on travaillait à 120%. C'est ce côté très, très engagé, très physique avec cette magnifique chorégraphie de Forsyth. C'était incroyable. Отвечая на вопрос, да, были, конечно, выдающиеся роли, например, Форсайт. Я обожала танцевать Форсайт. Это очень насыщенная, очень сложная хореография. Между выходами на сцену, в кулисах нам было так тяжело, что нас тошнило, потому что мы выкладывались на 120%. Это очень интересная хореография. J'ai aimé Le Parc, j'ai aimé Manon, j'ai aimé Carmen, j'ai aimé Frollo dans Notre-Dame. En fait, c'est ça qui est intéressant, c'est de pouvoir faire des choses. À partir du moment où je trouvais une relation avec un rôle, une façon de m'investir totalement, pour moi, c'était l'important. Парк мне нравился и Манон, и Кармен, и Фролло в «Соборе Парижской Богоматери». На самом деле для меня важно было как-то включиться в роль и найти ее нерв, и тогда, конечно, мне было хорошо. А как вы себя чувствовали партнером балерин? Потому что очень часто партнером балерин очень трудно находиться. Во-первых, мужчина должен быть все время чувствовать себя кавалером. Он должен, весь балет построен на том, что партнер выводит балерину, она везде идет впереди. И не секрет, что многие балерины подбирали и подбирают для себя партнера, который заведомо, как танцовщик, уступает балерине. Но знаете, для того, чтобы там был фон, а она была одна. И это такая политика балеринская. И не затеряться, и как бы быть персоной рядом с такими балеринами, как Сильви Гильем, или Изабель Герен, или Элизабет Платель. Я смотрела на вашу запись, как раз Форсайт, я была поражена. Это такой поединок двух личностей, невероятных, мужчины и женщины. Он есть в интернете, я вам очень советую для удовольствия, как вам будет плохо, посмотрите. Это фантастика. Это настоящее большое высокое искусство. И как вот не затеряться на фоне балерины? Вот как, чтобы она вас своей харизмой и талантом? Вот как? Non, enfin, moi, je ne me suis jamais senti en faire valoir d'une danseuse, et d'ailleurs, je ne l'aurais pas vraiment accepté. Vous savez, les choses avec Sylvie, vous savez, les plus grandes danseuses sont les plus simples. Sont les plus simples dans le travail, sont les plus simples dans le rapport. Par exemple, si je prends le cas de Sylvie Guilhem, jamais Sylvie n'a essayé de prendre les choses pour elle ou de ne pas partager à 100% sa relation avec le partenaire. J'ai le souvenir dans Bayadère, dans Manon, dans Roméo. Elle était totalement concentrée, elle partageait vraiment l'histoire totalement avec moi quand j'étais... Enfin, j'ai jamais eu de doute par rapport à ça. Je pense pas que d'ailleurs, peut-être... Я никогда не было ситуации, когда балерина меня задвигала, и я бы, наверное, не согласилась на такую ситуацию, на такое положение. Что касается балерин, крупнейшие танцовщицы были самыми простыми в общении, например, Сильви Гильем.
она никогда не пыталась как-то отодвинуть меня на второй план или забрать все себе. Она всегда на 100% делилась со своими партнерами и со мной ролью и партиями. И то, как мы создавали роли, это всегда был очень равный процесс. И это была и Байдерка, и Манона, Ромео и Джульетта. Никогда не было такого, чтобы она пыталась как-то затмить меня. Je pense que s'il y a des danseuses qui choisissent encore des partenaires pour se faire valoir, je pense que c'est une erreur. Если до сих пор существуют танцовщицы, которые выбирают себе партнеров, которые бы служили им фоном, то это, конечно, ошибка. J'ai déjà vu ça, j'ai constaté ça. C'est emmerdant parce que ça raconte pas l'histoire, parce qu'il n'y a pas d'intensité, il n'y a pas de rapport entre les deux, c'est juste, ça n'a pas d'intérêt. Pour moi, c'est old fashion. Я с таким встречался, но для меня это очень старомодный подход, потому что никакого интереса в этом нет, истории не получается, партия не создается. D'autant plus que je pense que, voilà, vu le public, cette relation intense qu'il faut garder avec le public, on doit être dans une vérité d'interprétation et pas dans une forme de théâtralité, de façade. Je pense que ça ne marche plus. Ce n'est plus connecté avec notre époque. Donc il faut garder ce contact, il faut cette vérité, cette authenticité, la traduire de façon théâtrale pour que chacun puisse la comprendre et la percevoir. Современный танцовщик должен поддерживать очень активную связь со зрителем, и поэтому я считаю, что такая фасадная театральность уже не очень актуальна. Танцовщик сейчас на сцене должен показывать правду, должен быть искренним. Конечно, он или она использует какие-то театральные приемы, театральный язык для того, чтобы быть понятыми, но в то же время изображать ничего не нужно. J'ai eu de la chance parce que j'ai des partenaires où je ne me suis jamais posé ce genre de questions. Je me souviens évidemment des partenaires françaises, donc Sylvie, Isabelle Guérin. Mais aussi j'ai dansé avec Svetlana Zakharova, j'ai dansé avec Assil Muratova. Enfin, il n'y a jamais eu la moindre équivoque par rapport à ça. C'était vraiment à chaque fois, donc peut-être j'ai eu de la chance. Мне повезло, я танцевала с самыми разными танцовщицами, и французскими, и Сильви Гилем, и Изабель Герен, и с российскими, в том числе, например, с Светланой Захаровой и другими. И никогда таких вопросов у нас не возникало, потому что никогда никаких сложностей не было. Comment voyez-vous la fin de Roméo et Juliette, quand vous voyez Juliette qui est morte sur... Elle n'est pas morte, mais en tout cas il la voit morte. Avec ce Roméo, comment vivre cette scène si pendant les deux premiers actes, il n'y a pas eu quelque chose qui existe, un rapport entre les partenaires. Alors, moi j'ai toujours eu besoin d'un rapport, pas amoureux, parce que on est dans une forme de travail, mais on est au service d'un rôle. J'ai toujours eu besoin d'avoir une certaine connexion par une forme ça peut être une forme de séduction, évidemment toute platonique, mais une relation, quelque chose qui relie les deux êtres. Je pense que c'est important pour pouvoir construire une histoire. Вот конец Ромео и Джульетты. Ромео видит Джульетту, он думает, что она мертва. Как можно сыграть этот момент, если у вас на протяжении двух предыдущих актов не было никакой особенной связи, никакого контакта? Это невозможно. Для меня, когда я создаю партию, роль, очень важно всегда было иметь некоторый контакт, конечно, исключительно профессиональный и платонический, но какую-то, может быть, форму флирта, соблазнения с партнером, чтобы суметь создать какое-то единство на сцене. Je pense que quand vous venez voir un spectacle, vous avez envie de vivre des émotions, d'être transporté par l'histoire, par une émotion, je pense que c'est ce que tout le monde attend, donc il faut que ça soit perceptible. Une fois de plus, le public se trompe pas. Мы приходим в театр, чтобы пережить определенные эмоции, какое-то сильное чувство, и, опять же, я повторюсь, публика не ошибается. Vous savez, évidemment, ce n'est pas le même public qui voit tous les spectacles, mais en fonction du spectacle, de l'intensité du rôle, cette façon d'emmener un corps de ballet avec soi, la musique est aussi très importante, suivant comment joue un chef, un conducteur, un chef d'orchestre, comment il tient l'orchestre, comment il motive aussi le sens d'un spectacle. Le public, la réaction du public n'est pas... Ça marche, mais ça ne marche pas aussi bien que quand vous avez cette énergie, quand il se passe quelque chose de fort sur lequel... Очень важно уметь устанавливать контакт с публикой, важно уметь вести за собой как балет. Музыка тоже очень важна, то, как играет дирижер, как он ведет оркестр. И все это вместе, конечно, создает определенную магию. Без нее тоже можно, но с ней, конечно, гораздо лучше. Je dis aux danseurs, allez-y, prenez des risques, tentez quelque chose. Après la scène, il y a des choses en studio, il y a des choses en scène. Il n'y a que la scène où on peut voir véritablement où les choses se révèlent ou pas. Donc j'ai dit, prenez des risques, même si vous faites des erreurs, c'est pas grave. Allez-y, allez vous découvrir, allez voir ce qui est bien, pas bien, proposez quelque chose, que ce soit vraiment des instants de vie.
Я обычно с танцовщиками, когда работаю, говорю им: рискуйте, пробуйте что-то новое, ищите свое. Конечно, в зале одна работа, на сцене другая, и только на сцене мы можем создавать что-то новое. Я говорю: исследуйте себя, ищите что-то новое в своих интерпретациях, какую-то жизнь. Только так получается интересный спектакль. Là, je commence à m'agiter, c'est pas bon signe, ça veut dire que je vais parler longtemps. Mais... Я начинаю, знаете, заводиться, это плохой знак, я, наверное, буду много говорить. Это очень приятно, это очень интересно. Но у меня вопрос насчет платонических чувств, господин Лоран. Я видела балет «Парк», и там у вас поцелуй у Прельжакажа. Просто фантастически. Главные герои сливаются в поцелуи. Партнер как-то подхватывает партнершу и кружится с ней. Это, во-первых, это очень красиво, но это не платонически. Я хотела спросить не насчет того, как это происходит. Там на пленке все видно, вы можете это посмотреть в интернете. Меня волнует другое. Я не представляю, как вы выходили из Парижской оперы. У вас, наверное, там поклонницы просто штабелями лежали и складывались, потому что более чувственного танцовщика вот, западного я не видела никогда. Причем это не аффект какой-то роль, знаете, аффект чувства, все. Это на таких внутренних регистрах и полутонах. Я не знаю, мне кажется, что вы не могли выйти из дверей Парижской оперы. Женщины там ожидали, какая же платоническая любовь. Mais ce qui est incroyable quand on fait des créations avec des chorégraphes, c'est de dire qu'à la fois il arrive avec son histoire, il sait ce qu'il veut faire, et en même temps il utilise une partie de vous-même, il sait utiliser. Vous avez en tant qu'interprète une petite part de création parce que c'est vous, parce que c'est votre personne. Donc il vous a choisi parce qu'il y a une correspondance entre ce qu'il veut faire, mais il y a tout un travail de studio qui se fait. Et donc ça parle, il y a une part de l'interprète qui est une part de création aussi. В работе с хореографом очень интересно, что хореограф выбирает вас, потому что он видит, что вы можете создать вместе с ним что-то интересное. То есть это задумка хореографа плюс какая-то ваша индивидуальность. Ça veut pas dire que je suis le plus sensuel, le plus érotique, c'est pas ça que je veux dire. Конечно, я не говорю, что я более чувственный или эротический или что-то такое, совсем нет. Non, c'est le travail après qui met en valeur. Mais ce baiser qui vole, c'est très... voilà, c'est un jour, on s'est retrouvés en studio. Alors, le parc, il faut savoir que 3 jours avant la première, ce pas de deux, qui est pas de deux assez emblématique du parc, n'était pas fait. Что касается парка, тут важно знать, что за 3 дня до премьеры, это вот ПДД, которое довольно знаковое для балета, ПДД из парка, оно не было готово. Et on disait, Angelin Preljoca, ok, et on fait donc 3 jours avant, on fait le pas 2, et à un moment, Angelin dit je voudrais un baiser qui vole. И вот мы репетируем, все подгонятели Желена говорят: пора, уже 3 дня осталось, и вот в студии, в зале мы что-то танцуем, и он говорит: я хотел бы такой, знаете, поцелуй, чтобы все летало. Et avec ma partenaire Isabelle Guérin, on a fait... et après, on a commencé quelque chose et ça s'est construit. Et moi, je me souviens même pas comment ça s'est fait. Isabelle me dit qu'on a fait quelque chose et que ça, voilà, c'était. Et finalement, il y a ce baiser qui tourne, qui est très technique. Мы с Изабель Герен, конечно, пожали плечами, цокнули и сказали: ага. Но дальше какая-то пошла работа, я, честно говоря, даже не помню точно, что мы делали, но постепенно вот выкристаллизовался такой поцелуй с вращениями. Это очень техничный момент, между прочим. Faut garder le contrôle. Et à la fin, vous tournez tellement que Angelin voulait utiliser l'ivresse un peu de ce baiser, l'ivresse des corps pour justifier la suite de la chorégraphie. Et c'était très naturel, je veux dire. Вы вращаетесь, и в конце концов это опьянение от вращения, оно такое сильное, что нужно, конечно, очень контролировать движение. Анжелен использовал вот это головокружение от вращения в дальнейшей хореографии, это вышло очень естественным образом. Je ne vais pas vous révéler tous les côtés techniques parce que ça va un peu démystifier, ce baiser. Я не буду рассказывать вам все технические подробности этого поцелуя, чтобы не лишать вас магии. Juste une petite chose. Одна деталь. C'est-à-dire que quand vous avez votre partenaire là, qui vous embrasse comme ça, vous avez l'œil gauche qui ne voit rien. Вот вы целуете партнершу, и вот левый глаз, вы им вообще ничего не видите. Только правый работает. Mais comme vous tournez,
Vous savez, c'est l'œil un peu comme le homard, comme une antenne qui essaie de voir où il est. Дальше ваш глаз работает как глаз какого-то омара, антенна, которая пытается определить, где вы находитесь. Parce que vous tournez... Et à la fin, vous devez être à un endroit précis. В конце он должен закончить в конкретном месте на сцене при этом. Et comme vous passez près de la fosse d'orchestre, il faut pas non plus, il faut qu'elle s'accroche parce que si elle part, c'est comme un boomerang, quoi. Donc c'est très dur à faire. Да, танцовщик должен за вас уцепиться, и чтобы не свалиться в оркестровую яму при этом. Поэтому такой бумеранг получается немножко. Il faut savoir que tout le poids de la danseuse reporte sur juste techniquement sur la nuque, elle est accrochée très fort. Технически танцовщица цепляется за затылок танцовщика и висит на нем. Donc voilà, dans toute chose il y a des contraintes, mais voilà, ça fait partie du travail. Ну, всегда есть какие-то недостатки, но это часть работы. Ну, женщины всегда же сидят, положено, чтобы женщины сидели где у мужчины. Oh ben là, l'est-elle, là, c'est В России, говорят, indéniablement, на oui, шее, d'accord, сидит là, на шее. Я не знаю, может, во Франции сидят где-то в другом месте, но у нас на шее. Ok, C'est ça. ok, c'est ça. Mais ça va- C'est la vie. Oui, C'est la vie. c'est la Такова vie. жизнь, конечно, да. À la guerre comme à la guerre. Войняк на войне. Je peux dire, je chez la femme. Chez la femme, oui, t'as pas bien. C'est pas bien. А вот Toute est une notion d'équilibre entre l'homme et la femme. C'est du 50-50. Тут, знаете, это как 50 на 50. Должно быть равновесие между мужчиной и женщиной. Non, mais la femme dans le baiser, elle travaille aussi. Hein. Ну, знаете, в сцене поцелуя женщина тоже работает. Et c'est très dur aussi. Hein. У нее это тоже непростая сцена. это прекрасно. Вообще очень приятно, что у артистов балета, кроме балета, есть хобби. Однажды у меня была такая история, это было лет 10 назад, когда один артист Большого театра захотел получить какую-то имиджевую поддержку и пригласил меня разработать новый элемент его имиджа. И я его спросила, а он был такой немножко папильон, знаете, такой папильон. И ему нужно было придать, как пиарщику, да, мужественности какой-то. И я его спросила, скажите, пожалуйста, а ты что, как ты себя видишь? Ну, может, он на лошади как-то себя видит, но я не знаю, там, как серьезно себя видит, но это уж просто, вот папильон. И он мне говорит, вы знаете, говорит, Ирина Павловна, я хотела бы поехать в салон Ямаху. Я говорю, а почему в салон Ямаху? Там продаются мотоциклы. Я говорю, что? Он говорит, я мечтаю о мотоцикле. Я говорю, хорошо. И вот представьте себе, выходной день, в 7 часов утра я встаю для того, чтобы ехать в Ямаху на мотоцикл. Но мало того, что я сама встаю, встает моя дочь, которая не любит вставать в 7 часов утра и ехать на Ямаху за мотоциклом. Потому что мне надо было его еще снять, поскольку я камерой пользоваться не умела, а она умела, я ее подняла. И мы приехали в салон Ямаха на мотоцикле. Этот артист берет этот мотоцикл и начинает на нем ездить. И говорит, у меня есть мечта. Я говорю, какая? Я хочу приехать на мотоцикле в Гранд-Опера. Я сначала была сумасшедшей. Где Гранд-Опера, где мотоцикл? И вы знаете, совершенно недавно, совершенно случайно, я узнала, что есть некий господин, у которого золотые ноги, в прямом смысле этого слова, и он ездил в Гранд-Опера на мотоцикле. И этот господин сидит перед вами. Понимаете? То есть 10 лет назад мне было предначерчено встретиться с господином Лером и спросить, вы же падали на мотоцикле, я знаю, вы ногу разбивали на мотоцикле, да? Как? Вам не страшно было? Это же ноги. Non, j'ai pas... Non, j'ai eu ma période moto aussi, mais je suis tombé 2 fois et la moto... oui, 2 fois, mais j'ai eu de la chance, mais je me suis dit, on va éviter la 3e fois, donc j'ai laissé tomber la moto à mon tour.
У меня был период увлечения мотоциклами, но я пару раз упал, решил, что третьего раза не будет, и бросил это дело. То есть можно сказать, что нам повезло. Oui, j'ai eu de la chance, oui. Mais je ne comprends pas bien ce danseur voulait faire de la moto parce que c'était pour avoir une attitude, une apparence plus masculine. Я хочу уточнить, этот вот танцовщик, он хотел что, быть более мужественным, поэтому Да. выбрал мотоцикл Да, или чего? ему казалось, что он на мотоцикле будет выглядеть гораздо более мужественно, чем он без мотоцикла. Et ça a changé quelque chose. Это что-то изменило? Вы знаете, не знаю, у нас как-то распался контакт. Видимо, мотоцикл ему не очень его украсил. Non, mais bon, après, juste une chose, moi je pense que quel que soit. Les danseurs sont des artistes. Dans le mot danseur, il y a technique, danseur, artiste. Voilà, on fait du théâtre, on est des acteurs, on est de tout ça. Ce qui est important, c'est pouvoir incarner des rôles, quel que soit. C'est justement l'intérêt de notre métier. Je crois que, je ne sais pas si... je pense que, je ne sais pas, l'exemple de ce danseur, je pense que voilà, s'il se met vraiment dans le tempérament d'un rôle, enfin, je pense que c'est dans la vie courante que ça... Enfin, je ne sais pas. Enfin, je comprends pas bien la démarche de ce danseur. Enfin, voilà, écoutez, voilà, je vais être très clair. Les apparences, savoir ce qui on est, moi je m'en fous, tout le monde s'en fout en fait, voilà, tout le monde est ce qu'il est, je veux dire, après on est dans le travail, il y a des spectacles, il y a des histoires qu'on raconte, tout ça, après chacun doit vivre avec soi-même, avec ses, enfin bon, c'est pas, voilà, c'est très bien. Ну, танцовщик – это человек техники, это человек театра, мы делаем много вещей одновременно. И, конечно, для нас важно уметь воплощать на сцене разные образы. Я скажу прямо, как вы выглядите и кто вы такой, это совершенно не важно. Главное выходить на сцену и делать свою работу, а дальше каждый живет, как он хочет. Я думаю, что сейчас мы перейдем к блицу. Вы готовы, месье Пилер? Я готовый, да. Отлично. То есть я задаю вопрос и короткий ответ. Мы будем как шарики пинг-понг играть. Зачем людям искусство? Pour mieux vivre, Чтобы жить лучше, pour rêver, чтобы мечтать. Почему люди должны ходить в театр? pour la même raison. Потому же, Что для вас есть понятие успеха? Le succès, Fleur. Je pense que le succès, c'est quand votre humilité vous met totalement à disposition de l'art que vous êtes en train de servir. я думаю, что успех – это когда ваша скромность делает вас способным служить в полной мере искусству. Для чего человеку нужны страдания и переживания, и невзгоды? Pour apprécier mieux le bonheur. Чтобы больше ценить счастье. А что бы вы пожелали своим дочерям? De continuer à faire, de se sentir libre jusqu'à la fin de leur jour. Я бы посоветовал, пожелал бы им чувствовать себя свободными до конца своих дней. А что нужно, чтобы вы себя почувствовали счастливым? J'ai besoin de passion. Страсть. Последний вопрос. Что вы будете думать, когда вы будете про русских, когда вы будете закрывать свой чемодан для того, чтобы ехать в Париж?
Franchement. Честно, если, да? Да. Я скажу, у вас будет время подумать, что когда ваш соотечественник, великий Мариус Петипа, сошел с парохода, который шел из Гавра в Петербург, когда он вышел с парохода, у него уже украли шляпу. Да. Non, mais ce que je dirais спасибо. Я сказала бы всем спасибо. Спасибо большое вам за этот замечательный рассказ. Это потрясающе. Это так интересно. Это лучше любого пересказа. И я искренне счастлива. И для меня это большая честь, что у нас с вами сегодня состоялась эта беседа. А теперь у нас есть возможность, те, кто хочет, готов, пожалуйста, вопросы господину Лорану. Вот поднимайте руки. Пожалуйста, коротко, да? Здравствуйте. Я хотела спросить по поводу актерского мастерства. В «Золушке» очень много персонажей, которые с конкретными характерами. И вопрос мой в том, как Рудольф Нуриев работал именно с темой проживания, наполнения и смысловой нагрузки каждого балета, несмотря на то, что он очень технически оснащен, этот балет, хореографически. То есть актерское мастерство с точки зрения именно Рудольфа Нуриева, как он об этом говорил? Alors, déjà, Rudolf savait, voilà, il y a des caractéristiques dans les personnages, entre la marâtre, les sœurs, l'acteur, le producteur. Il a beaucoup de références, évidemment, au cinéma américain, aux comédies musicales, donc il y a des caractères très définis. Rudolf n'a jamais parlé du jeu d'acteur. Il travaillait sur la chorégraphie. La chorégraphie, pour lui, imageait ce que devait être le rôle. В балете «Золушка» очень много персонажей, мачеха, сестры, продюсер, актер, которые отсылают к образам Голливуда 30-х годов. Это все очень характерные персонажи. Рудольф Нуриев никогда не обсуждал актерское мастерство. Для него суть роли воплощала хореография. Jamais donné des conseils d'interprétation parce qu'il estimait que c'était à l'artiste de faire sa part de travail. C'était à l'artiste de comprendre ce qu'il était en train de faire, pourquoi il le faisait, de connaître l'histoire du personnage. Bref, que l'artiste fasse son boulot d'artiste par rapport à l'interprétation. Мы никогда не обсуждали интерпретацию персонажей, потому что он считал, что каждый артист несет ответственность за воплощение персонажа, каждый из нас должен знать историю своего персонажа, то, как мы ее воплощаем на сцене и так далее. То есть мы сами делали свою работу. Пожалуйста. Pardon, mais c'est important quand vous avez un ballet, par exemple, comme Gisèle, où il y a un contexte. L'acteur dans Cendrillon, c'est un acteur d'Hollywood, un acteur reconnu, c'est un acteur... Voilà, le rôle est assez simple en lui-même, donc il a cette notoriété, cette reconnaissance, il est adulé, tout le monde l'admire. Il faut savoir dans quel cadre un personnage doit évoluer. Il a une liberté énorme à l'intérieur de ce cadre, mais s'il n'a pas ce cadre, il peut sortir du sujet et ne pas être bien du tout. Donc il faut respecter à la fois une histoire et aussi y réfléchir, c'est important, une démarche personnelle. Ce que je dis aux artistes, ayez des démarches personnelles. В работе над любым балетом есть контекст, будь то «Жизель» или любой другой балет. И, например, вот здесь актер в «Золушке», да, это актер 30-х годов, это Голливуд, это успешный, признанный всеми исполнитель, которого все обожают и так далее. В каждой роли есть некоторые рамки, внутри которых у актера, у артиста есть большая свобода, но без этих рамок человек может просто выпасть и не создать образа. Следующий вопрос, пожалуйста. Bonsoir, monsieur Laurent. Хочу высказать свое мнение, что это очень приятно, радостно. Я думаю, ко мне присоединяются здесь все зрители, что вы находитесь сегодня, в этот вечер здесь, что вы находитесь в нашем городе, знаменитом, таком замечательном Москве, в нашем прекрасном театре.
работаете, служите, как у нас говорят, что вы у нас здесь в России. Это означает, что наши культуры взаимодействуют, и продолжается вот эта прекрасная традиция перетекания, взаимодействия и взаимопроникновения французских и русских культур. Вопросов очень много. Хочется у нас вам задать. Идет сеанс. Прошу прощения, да. Но я говорю, что я хочу спросить, что конкретно вас вдохновляет, что вас радует. Знаете как, я понимаю, как художника, как вот артиста, как балетмейстера, ну, вас творчество радует, да, и вдохновляет. Но конкретно, вот что еще черпаете вы на нашей российской земле для своего вдохновения? Непосредственно вот в нашем городе или, возможно, в взаимодействии с нашими артистами российскими. Спасибо. Déjà, je suis venu en Russie, pas pour venir avec mon bagage d'école française, pour plaquer le style de l'école française sur le Stanislavski, c'était pas du tout ça. Для меня важно сказать, что я приехал в Россию не для того, чтобы свой багаж, свой опыт французской оперы и французской школы насадить на российской земле. Je suis venu au service du Stanislavski, donc au service de cette compagnie, qui est une compagnie russe, avec toutes ses qualités, et j'ai essayé d'apporter une forme de complémentarité à travers l'expérience qui a été la mienne, pas simplement de l'école française, mais de ce que j'ai pu apprendre. Я приехала в российскую труппу, в российский театр со всем его багажом, со всем его опытом и традицией, чтобы привнести в эту традицию свой опыт. Это не просто французский опыт, это опыт меня как танцовщика с разнообразными какими-то образами и ролями. Et ce qui m'inspire, c'est la relation à l'autre. Ce qui m'inspire, c'est la relation humaine. Ce qui m'inspire, c'est cette relation avec les artistes, avec les chorégraphes. Le quotidien m'inspire. Меня вдохновляет отношения с другим, меня вдохновляет отношения с людьми, меня вдохновляет отношения с танцовщиками и хореографами, меня вдохновляет повседневность. Ce qui m'inspire, c'est cet engagement des danseurs et des danseuses Stanislavski, ces danseurs russes. Il y a une âme, il y a quelque chose de particulier. Ça m'inspire, ça me fait vivre, ça me fait vivre avec passion, ça me motive. Меня вдохновляет то, как российские танцовщики и танцовщицы включаются в работу и отдают себя целиком этому. Это меня очень вдохновляет, и это то, что меня заряжает страстью. Ce qui m'inspire, c'est de voir une œuvre qui se construit. Ce qui m'inspire, c'est de voir des danseurs qui évoluent, qui apprennent, qui peuvent nous surprendre et qui sont surprenants. Меня вдохновляет то, как создаются произведения, как они делают это на моих глазах. Меня вдохновляет то, как танцовщики растут и эволюционируют на моих глазах. Ce qui m'inspire, c'est quand j'ai le sentiment que j'ai fait quelque chose qui a aidé pour que cette compagnie puisse travailler, évoluer, apprendre. Ça c'est ma gratification. Quand je m'assois dans la salle et que je suis emporté comme un spectateur par ce que je vois devant moi, ça m'apporte une grande satisfaction. Меня вдохновляет, когда я вижу, что то, что я делаю, все мои усилия заставляют и делают труппу лучше, помогают танцовщикам и танцовщицам учиться и узнавать что-то новое. И тогда мне становится это очень приятно. Я, бывает, прихожу в зал, сажусь на спектакль, смотрю, и если меня это увлекает как зрителя, тогда для меня это лучшее вознаграждение. Quand je vois une danseuse qui a progressé, quand je vois un danseur ou une danseuse qui a compris quelque chose et qui sont en train d'acquérir quelque chose d'au-dessus, de voir leur évolution, ça c'est formidable. Если я вижу, что танцовщик или танцовщица добились чего-то нового, необычного для себя, тогда это, конечно, меня очень вдохновляет. Je suis ici, directeur de compagnie, pour moi, c'est à la fois accompagner, c'est transmettre. Для меня задача художественного руководителя – это сопровождать и передавать опыт. Il faut, les danseurs, je pense que la façon de diriger, j'ai ma façon de diriger une compagnie, cette compagnie, il n'y en a pas qu'une seule bien sûr, mais je pense que là aussi les choses ont changé par rapport à une certaine époque. Les rapports ont changé, alors ça reste toujours très respectueux. Il faut respecter les danseurs si vous voulez être respectés, et ils vous respectent si vous les respectez aussi. Donc
Ça, c'est une chose très importante aussi. Безусловно, у меня есть свой стиль руководства труппой, и он не единственный, он у всех разный. Но я думаю, что многое изменилось по сравнению с прошлым, и я думаю, что очень важно уважать танцовщиков, чтобы танцовщики уважали вас. Le sentiment que j'ai eu quand je suis arrivé au Stanislavski, c'est que les danseurs avaient besoin de reprendre confiance, avaient besoin de retrouver de la considération, que leur travail soit apprécié, accompagné. Ils étaient prêts à vivre des choses différentes, ils étaient prêts à travailler. Il y avait un appétit. Когда я пришел в труппу Станиславскую, я почувствовал, что танцовщикам очень нужно было вернуть уважение, уверенность в себе. Они готовы были к новому, они готовы были работать, как будто бы жить. Et puis il y a une chose en Russie aussi, c'est ce que j'avais dit une fois, c'est les danseurs russes ont un rapport à la scène qui est assez incroyable et je trouve merveilleux. Quelle que soit la difficulté du rôle, si c'est un nouveau rôle, ou quel que soit, il peut y avoir un peu d'appréhension, de trac, mais au moment d'aller en scène, il y a toujours ce plaisir qui est là, ce plaisir. Il y a cette tradition aussi qui existe. Il n'y a pas de peur, il n'y a pas d'appréhension. Après, je ne peux pas faire une généralité de tout le monde, mais il y a quand même ce plaisir d'aller en scène, ce sens du spectacle. Я много раз уже говорил, что у русских танцовщиков есть какое-то особенное отношение к сцене, есть какая-то своя сложившаяся традиция. Бывают сложные роли, бывают непростые партии, перед выходом на сцену бывает страшно, но когда они выходят, они с таким удовольствием танцуют, несмотря на всю сложность и страх, что это, конечно, заряжает энергией. Il y a à la fois ce plaisir d'aller en scène et à la fois le respect d'être en scène. Voilà, on va sur scène, c'est un lieu particulier, c'est un privilège d'aller en scène. Mais je pense qu'ils l'apprécient à leur juste valeur, à sa juste valeur. Ребята выходят на сцену с огромным удовольствием и с уважением к сцене. Сцена — это особое место, и мне кажется, они умеют его ценить. Спасибо. Пожалуйста, следующий вопрос. Добрый вечер. Коротко у нас. Мне хотелось, чтобы вы назвали знаковых людей в вашей жизни по мере движения по ней, с малых лет и до сегодняшнего дня. Те люди, которые делали вас лучше, интереснее, подталкивали к каким-то неожиданным шагам, меняли мировоззрение. Спасибо большое. Да, конечно. Bon, des professeurs à l'école de danse, mais c'est surtout dans le ballet. Quand j'ai rencontré, il y avait un danseur français d'origine russe qui s'appelait Alexandre Kaliouchny, qui était un maître, vraiment ce qu'on appelle un maître. Évidemment, Rudolf Nureyev. Évidemment, et j'ai eu beaucoup de femmes aussi. J'ai travaillé un peu avec Yvette Chauviré. Je vous raconte une anecdote peut-être. Oui, c'est très intéressant. Mais Guylaine Tesmar, qui était une femme avec qui j'ai appris énormément. Et d'ailleurs, en Russie, il y a une tradition dans le ballet, c'est que les hommes travaillent avec les hommes et les femmes travaillent avec les femmes. Да, таких людей было много, это были преподаватели в школе, но в театре уже был у меня коллега Александр Калюжник, это был настоящий мэтр, естественно, Рудольф Нуреев. Было немало женщин, которые меня очень многому научили, и Гелен Тесмар, с ней я очень много работала. В России, кстати, есть традиция, что мужчины работают с мужчинами, репетиторы с танцовщиками, а женщины с женщинами. Une anecdote? Анекдот. Okay. История. Yvette Chauviré, grande danseuse française, qui a monté Gisèle à la Scala de Milan, et Yvette, elle avait 75 ans, elle était très en forme, formidable, et en fait, elle faisait le personnage de Gisèle, le personnage d'Albrecht, Hilarion, etc. Elle faisait tous les rôles. Et en fait, il fallait la regarder faire. Elle n'expliquait pas forcément, mais il fallait la regarder faire. Tout était là. Ивет Шовере, великая французская танцовщица, которая поставила Жизель в Миланской Ласкале. Ей было 75 лет уже. Она была в прекрасной форме, когда она показывала всех персонажей, и женские, и мужские, и было очень интересно на нее смотреть. Нужно было не слушать ее, потому что она говорила мало, но она показывала так, что это было очень вдохновляюще. Et elle me disait, mon chéri, tu fais ça, mon chéri, tu fais ça. Elle m'appelait mon chéri, mon chéri, mon chéri, mon chéri. Она говорила, дорогой, делай вот так, дорогой, делай сяк. Она называла меня дорогой почему-то. J'avais 20 ans, 25 ans à l'époque. Мне было 20-25 лет тогда. Ouais, elle m'appelle mon chéri, Tanier, все хорошо. Ну, она говорит, мой дорогой, окей. Et à un moment, elle s'arrête, et elle me regarde, elle fait, enfin, je t'appelle mon chéri, ça n'a rien de sexuel. Hein. А потом на какой-то момент останавливается, поворачивается ко мне, говорит, я тебя называю дорогой, но тут ничего сексуального нет. C'est une
intéressant quand même. Enfin bref, tout ça pour dire Yvette Chauviré. Beaucoup Guylaine Tesmar, tu as dit pour les pédagogues, travailler avec les hommes et les femmes, oui. Tu l'as dit aussi, ok. Et moi, je trouve que cette tradition, parce que je l'ai vécu peut-être aussi différemment, je pense qu'une femme peut apprendre autant à un homme qu'un homme à un homme sur un rôle, sur une transmission. C'est une question de sensibilité, c'est une question d'intelligence, une question de... Je veux dire, quand on danse un rôle, on voit aussi l'autre travailler. Donc je ne suis pas forcément dans cette tradition pure, les hommes avec les hommes, les femmes avec les hommes. Je trouve que c'est bien d'alterner parce que c'est des regards un peu différents et moi j'ai beaucoup appris avec les femmes aussi. Ивет Шовере, Гюлен Тесмар, и вот по поводу традиции, что мужчины учат мужчины, женщину, у меня это было совершенно иначе, и мне кажется, что вне зависимости от пола человек может научить другого человека многому. Ты танцуешь, ты смотришь, как другие работают, и мне кажется, что и мужчины могут научить женщин многому, и женщины могут многому научить мужчин нашей профессии. Я надеюсь, что вы получили удовольствие